данных, она по этой своей тесситуре, в своих вот семи нотах, но настолько это красиво и здорово. Поэтому я считаю, что самое главное не сколько октав, а самое главное, как человек поет, какой тембр. Как шлифовать голосовые связки, как упражнения, какие-то посторонние предметы, ну не знаю, там, <laughs> как те же самые яйца, что ли. О, Господи, как же вот дилетанты думают о яйцах, это... Это ужасно. Это, знаете, это, это был, хохм была сделана веселых ребят. Знаете, наши голосовые связки... Они слипаются, если яйцо это. Ну, вот э, ты когда делаешь яичницу, всё, руки липнут. А голосовые связки, вот, вот наш рот, вот маленький язычок, и вот две голосовые связки. Они вибрируют. Вот ты берешь э, воздух, они... Начинаешь петь, они смыкаются и начинают вибрировать. Я вам в интернете потом могу показать. Или можете просто найти, посмотреть голосовые связки. И они вибрируют. А если они будут, э, певец, петь пи яйцо, то эти связки будут слеплены, и они не смогут э, петь, и будет смыкание. А давайте сейчас попробуем найти, э, и наглядно нам объясните. Да, пожалуйста. Сейчас. Чтобы У -у -у. зрители немножко примерно знали, что такое голосовая связки. О, Боже! Вот видите, вот так смыкаются, вот. Вот и связки. Вот взяли воздух, вот видите, и вот они вибрируют. Вот они, голосовые mm -hmm. связки. Маленький язычок, вот его вытянули. Так это. Вот они работают. Вот эти воздух взяли, mm -hmm. пять вот так вот. А если яйца были, то они слиплены были. Все, можно уже понять. Можно понять, еще раз напомню, что это голосовые связки, не путать а, с каким-либо а, другим. Но это не мои связки были, это какой-то а, американский проект какой-то. А, Сереж, на сегодняшний день, вот чем вы занимаетесь? Вот другой проект, вот какой, он, насколько он глобальный? Потому что каждый концерт это какой-то непонятный.